Смотри подробности в эфире Муз-ТВ. Платите меньше. Туалетная бумага Сева 169,90. Есть ли среди зрительниц Муз-ТВ те, кто не считают себя царицей? Те, кто смотрит в зеркало, такие, ну я вообще ни разу не царица. Есть те, кто не думают, что они самые красивые на планете. Если хотя бы одна девушка ответила да, то это надо, ребята и девчата, исправлять срочно. Надо следовать примеру Ани, Асти и быть уверенной в каждом своем движении.